У нас все игры как бы одинаковые. Мы приезжаем за два часа раньше, берем с собой два комплекта формы, ну, то есть 20 мячей, все, все, жилетки, стойки, фишки, все, что нужно для игр, два комплекта формы. Одну, один тайм играет в одном комплекте, второй тайм в другом комплекте. Как бы у нас по форме нельзя никак выделяться, поэтому все как бы выходят все одинаково, все четко. То есть, то есть даже тренер говорит, выходим в футболках на разминку, выходят в футболках, выходят э, в, три, в тренировочных курточках, выходят, значит, в курточках. То есть у нас все одинаково, все дисциплинировано. В таких играх, как товарищеские, дружеские, футболками не меняемся на сборах, а вот в чемпионате уже да, меняются. То что связано с мечами, с экипировкой, со всей, со всеми ну, инвентарем, все это наша работа.